Не повторяйте за Елизаветой, друзья. Уложим деревянный пол прямо на ламинат. Я купила вот такие доски. Это массив. Это вот шип-паз. По науке это укладывается на фанеру, притянутую к стяжке пола, и приклеивается к ней на специальный клей. Но это было бы в 3 раза дороже, поэтому Елизавета решила пойти на риск. Плоскость в целом ровная, только вот здесь один задранный угол. Начинаю укладку от двери, чтобы подвески были в дальнем конце комнаты и не так заметны. Подложку вырезаю по месту и фиксирую к полу малярным скотчем. Также фиксирую между собой. Первую доску вырезаю в стык двери, срезаю паз, а наружу оставляю шип. Сверлом 2 мм делаю отверстие под каждый саморез. Чуть под наклоном просверливаю всю доску и верхний слой ламината. Поэтому я использую специальные саморезы для паркета, и у них под шапочкой есть ребра, которые позволяют засверлиться за подлицо и даже чуть углубиться. Для того, чтобы шип хорошо в паз подстукиваю все врезком от той же доски. Рисунок доски делаю в разбежку, то есть остаток каждого ряда укладываю на начало следующего ряда. Тогда рисунок получается более живым. На последних 3 рядах у меня был небольшой перепад. Место я просто заполнила брусочками нужного размера и подложкой. Последний ряд подрезаем. У меня подвески получились аж по диагонали. И все это в итоге я покрываю маслом. Наношу кистью, через 20 минут вытираю насквозь сухой тряпкой. И вот результат. Мне в целом нравится, и нравится гораздо больше, чем ламинат. Как вам?